Николай Рубцов. В глуши, читает Павел Беседин. Когда душе моей сойдет успокоение с высоких после гроз немеркнущих небес, когда в душе моей, внушая поклонение, идут стада дремать под ивовый навес, когда душе моей земная веет святость, и полная река несет небесный свет, мне грустно от того, что знаю эту радость, лишь только я один, друзей со мною нет.